их витаю на своем канале я уже закончила свой рабочий день переоделась у меня вот такой дискотечный вид почему? потому что вызвала такси я сегодня без машины впервые за долгое время я без Алиски еду на диско 90-х которая будет проходить в Лавине 8 часов начала но ребята уже туда подъехали раньше вот. а я жду таксишку Будет Богдан, Вадим, Наташа. Это наша общая подружка. Если вы не смотрит, я снимаю видео. И Вика с Никитой еще подъедут. Поэтому мы уже давно все вместе не виделись. Поэтому, мне кажется, сегодня будет прям ух, в такой вечер хорошенький. Почему без машины? Потому что я решила расслабиться, немножко выбить алкоголя. А я не приемлю алкоголь за рулем. Это для меня вообще табу, нонсенс, ни в коем случае. Поэтому пришлось ехать на такси уже жду, вызвала, не знаю, что получится там поснимать, вам показать, поскольку авторское право, если будет какая-то музыка, кстати, в 8 часов еще, помимо диджеев и музыки, там будет выступать Виктор Павлик, может его выступление мне получится заснять, так что продолжение будет. проезжаешь, ага. 20 в одну сторону, Дай богу, тут развернулся да. и назад, поэтому ну, типа... спасибо вам да. за подсказку. Всё, спасибо писать, ага. час, спасибо большое. Хорошего Важать вечера. Надо. Спасибо. Вам. Сюда Может, спасибо. До <свят> <На> свидания. <свят> девочка такая хорошая <свят> таксист <свят> Все, ребята, я уже приехала. Вот вход. Сейчас должен Вадим выйти. Так, это вход, а мне надо к выходу. Мне нужна к выходу. Уже Виктор Павлик на сцене. О, привет! мчишься, мчишься. Привет. Уже выступает привет. Витюшка. Привет. Витюшка, привет. Ой, извини, наступила ногу. Пошли. Давай, пошли. Мне надо пакет в машину просто поставить с вещами. А что ты с бананкой, да? Я, наверное, и сумочку оставлю. Ну, а что я как с ней буду танцевать? А там, шо, Девочка, что? Но... Да? Я там представляю, что там такая дискотека. Нет? Нет? Нет. О, Вадим Может, оцените. Я слышу, он поет уже "Мама дым, мама дым». Нет. нет? Подожди, я жду. Интересно, прилетит авторское право, если я вот сейчас буду концерт снимать эти песни? Ну, нет. нет? Это ж лайф. Ну да. Это ж назад. По идее, не должно. Сейчас, ты можешь вот сумочку тоже я оставлю? А ты меня отвезешь домой? Да придется. Придется. Девочка говорит, э, они были в прошлом э, на прошлой неделе. И такси вообще не ехали сюда. Был поток, а такой нет, поток. Отсюда а точно не вызывать. Если Ну да. Она говорит, на дорогу лучше выйти, оттуда. нас, туда будет или отвезти, или ты просто в центре можешь вызвать. Ну мы где-то в 10 будем туда. выезжать отсюда, да? В конце. Ну, это в 10. В 11. В 11? 11? Да и мне надо раньше. <связь> Что то у меня ужасно? <связь> <связь> да. Все. Ну деньги и телефон, что мне еще надо? И себя. Вырубай телефон. Ну чего? Я вырубаю, я все снимаю. У меня трансляция онлайн идет. Так, а что надо... Я билет не купила. А надо покупать. А надо покупать? 400 гривен. И деньги идут на помощь ЗСУ, да? Третья штурмовая бригада. Третью штурмовую бригаду деньги все направляются. Добрый вечер.

Сумочка. оператор мой ну зачем ты это делаешь ребята я вот так вот оделась шорты кроссы новые розовая футболочка все ничего за диском я уже такая что танцевать все сидя под эту песню под эту музыку сейчас поставлю на паузу скажу тебе нужно было без машины ехать i believe

the sense always goes

Че пять кулик, пролемлый, на роге субничей, пролемлый. пять кулик, пролемлый, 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 No, mm -hmm. С тобой. Не сбилась с тобою не летяла, не пропала. Все стало все само собой. Стала на бой, на бок вот с нашим. Мы сбились Хай живе покоління, хай живе Дніпро! Хай живе Дніпро. Слава Україні! Героям слава. Будьте здорові, будьте щасливі, спокою вам душі, Божого благословення! Щастливі вам люди добрі! До бачення! Вечеринка! вечеринка. Да. Всім спасибо! Всем спокойно! Всем пока! Пока!